Всем привет! Принесли вот такого монстра Husqvarna 357 XP. Что-то у него 3,5 лошадиных силы, что ли. Мощная пила достаточно. Вот. Не заводится. И какой-то шум, когда стартером дергаешь, металлический появляется. Вот. Будем разбирать. Возможно, починим. Смотрите. Стартер скинем сначала. Посмотрим маховик. Такое подозрение, что маховик бьет. На шпанке сидит нормально. Маховик на первый взгляд не свернут. Зажигание не сбито, не задевает ничего. Будем дальше смотреть. Что ты руками открутил, что ли? Да? Ну, поэтому не заводится, наверное. Ты что хочешь сделать? Скинуть цилиндр? Коленвал посмотреть. Будем снимать. Значит, карбюратор. Сейчас все навесное. Цилиндр снимем. Так, ну скинем сейчас сначала глушитель. Посмотрим выхлопное окно. Задержу, не видно. Сейчас скинем, там уже понятно будет точно. Вот эта система. Так, теперь надо как-то карбюратор снять. Вот так. И не сломать все. Все здесь напрочь. Хитрая система. Амортизация, да? Забыл. Дальше что? Выкинуть их на это любого надо. Подожди. Представляю, как разбирать. Пока не попадутся и не окажутся на скамье подсудимых. Все, да, я вытянул. Что дальше? Дальше у нас что-то должно быть еще. Ага. А он тебе, в принципе, и не мешает, чтобы цилиндр скинуть. Адаптер единственное, только потом. В адаптер он воткнет. Получается, в любом случае надо убирать. Так, сейчас откручиваем цилиндр, но перед этим стало ясно, что он был уже немножко откручен. И, возможно, шум
Металлический звук стоял из-за этого, он болтался просто. Болта одного нет. Ну, прокладка живая. Прокладка живая есть. Колено, посмотри, подшипник. Вот цилиндр у нас. Все. Понимал менять. Ага. Подшипник, видимо, развалился. Ну что, придется звонить клиенту, говорить, что коленвал под замену. Не очень хорошая новость для него, потому что на эту технику колено стоит, ой-ой-ой, как крыло от самолета, наверное. Вот. Ну, что ж, будем звонить. Так, ну что, позвонили клиенту. В общем, обозначили ему сумму ремонта, на что он ответил громким смехом. Ну, в принципе, что и стоило ожидать. Ценник конский в 14 тысяч выходит ремонт вот этого золота. Поэтому подъедет, заберет. Так что, ребят, берегите свои пилы. Всем пока. Смотрите следующие ролики.